Да. Блять, вышел не туда. Чудит канадец. Начало раунда! Откуда сам? С какой? Осетия? Враг убит. Не знаю, я бы не сказал, что он чит. Может, он их выключил? Начало раунда! Не, я только что с ним перестреливался, он в меня не смог убить. Ё-моё. Вообще, посмотри, как херачит. Начало раунда! Начало раунда! Битва! Начало раунда! Начало раунда! Почему? Начало раунда! Другую карту. Начало раунда! ВХ. Он нас не видел, но он нам гранату забросил. Слышишь, говорю, он нас не видел, но он нам гранату бросил. Начало раунда! Я про Вову говорю. Убийство! Вовремя я не смотрел, вы вовремя, блин. Начало раунда!
убит. Начало раунда! Начало раунда! Не заметил, блядь, их там так много, блядь. Начало раунда! Кто такой? Начало раунда! Начало раунда! Главное, он знает, куда кидать гранату. Словами. Начало раунда! Начало раунда! Начало раунда! Это да. Я вообще не пересечу. Ты меня знаешь, за какой... Не знаю, за это задание. Я чмо написал. Начало раунда! Суппорты мне сказали, что мы примем меры. Суппорты меня наебали. Начало раунда! Да зачем? Но... Команда Альфа победила! Вообще, блин. Вообще сыграл хреново. 9-12. 29-12, Вова. Как так? Вот как так? Ты смотри, как Станислав
Капитан 4-го ранга сыграл 5-9. И Вова, блядь, 32. 75 очков.